Я хотела бы сходить за сокровищами, не бежать от своего детства, а идти ему навстречу. Любить и видеть то, что нельзя тронуть рукой. Лес, воздух, тишину, небо, луну, время. Хотела бы сходить за сокровищем, как маленькая одна ходила. Только она плохо жила. Мамы у нее не было, была мачеха. Мачеха ей говорит: иди, иди, иди к бабке своей, она тебе добра всякого даст, а я заберу, заберу. Заберу, маковнички печу, следом полечу, все увижу, все выведаю, как бабка добро наживает. Стану сама печь, злом посыпать, всем раздавать. Беги скорей, девочка, а не то погублю. Ничего не боялась эта маленькая. И за это она понравилась одному коту. Он был бабушкин, а бабушка ушла. Ее не было, но не совсем как мама. А на это время кот научил ее ждать. Я тебя ждал. Знал, что придешь. Времена темной ночью кошачьими глазами глядят. Вперед посмотришь, назад увидишь. Зло для злого останься, добро к доброму иди. Пойдем со мной. Посыпет маком самосевным, скажет, пошепчет каждому доброе слово. Тут мы ее поджидать будем. А что видела, никому не говори. Не скажу, запомни. Thank you.
Раскрою глаза, растопырю, подавай добро, подавай тепленькое, иди ко мне уменье, рукоделье чужое, по злобе награда, другой не надо. Злобу черную, тараканью, всем раздаю, все, как я, будут, не станут ни любить, ни любови радоваться. Назбери скрип, на душе шум, и девочку такой же сделаю. На тебя одну у меня надежда. В нужде беспокойной, в тревоге и горести, не остави нас день ясноокой, сохрани нас ночь темная, укрой любови земной сила, всякого малого, всякого беззащитного. Это солнышко тебя поманило, на ладони держит. Матушку я вспомнил, теплом. Глядит на тебя. Не ходи ты, внученька, больше к мачехе. Я тебя спасла, я тебя сберегу. Спеши к домику нашему, там я тебя жду. Девочка стала у нее всегда жить. Кот с ними тоже жил, конечно. Я тоже с ними там жила, а потом ушла.